Очередной день в гараже. Имеется такая машина Lada Largus. Суть проблемы какая? При трогании и при торможении издается одиночный стук. Многие владельцы этих автомобилей сталкивались неоднократно с этой проблемой. Такая проблема и возникла у меня, поэтому я полез под машину, тоже поищу этот стук. Кстати, стук издавался только с правой стороны, поэтому сейчас откручиваю защиту именно с правой стороны. Защиту открутил с правой стороны и подложил туда монтажку. Выглядит это вот так. Проверяем наличие стука. Стука нет. Ни при торможении, ни при трогании. Причина стука найдена. Это либо загнутая защита, немножечко совсем погнутая, и также провисание подушек двигателя и коробки. Тема эта со стуком актуальна. Если это видео стало для вас полезным, то подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Пока!